Десиль, ты умница, меня покрасила. Оставшиеся три столба забора. Это мы раньше покрасили. А это вот ты сейчас покрасил, да, Джесси? Ты покрасил? Вот здесь. Здесь, вот здесь ты покрасил? Ты покрасил, Джесси, да? Да, вот здесь. Умница. И прям краска была остаточек. Четко хватило. Только на 3 столба. Это эмаль атмосферно стойкая. Вот второй столб. Там был первый. И вот там, молодец, даже вот чихать сначала этот запах краски. Ай, ехать вредно, красить, а ты сама покрасил. Вот третий столб, Жесть, иди, молодец, иди, я тебя пожалею, иди, моя красавица. Ты покрасил 3 столбика, ай, моя красавица. Умница, вон третий столбик твой покрашен, да. И весь забор уже закончен. Покраска каркаса забора мы закончим уже, да. Умница моя, закончили, умница.